решил записать видео, хоть я и не ютубер, но решил попробовать делать что-то полезное. Если у кого-то есть такая клавиатура, например, Ajas, AK820, Max Ultra и так далее, магнитная клавиатура, у которой нет контактов, то есть она срабатывает на принципах магнитных датчиков. То есть она может срабатывать буквально на 0,1 миллиметра при нажатии. Соответственно, полный ход клавиши в 3 миллиметра с таким вот щелчком в принципе не обязателен. Кому-то нравится, кому-то нет. В продаже есть вот такие вот кольца, которые вообще никакой функции не выполняют. И якобы гасит вибрацию, это бред. Я, в общем, нашел такие вот штуки для брекетов. Подобрал размер 8 миллиметров, взял максимальную жесткость, лосик. Прикол, не реклама, просто тупо решил проверить, и оно сработало. Натягиваешь на вот этот вот прямоугольник, не без труда. Вот кнопочка. Вдеваешь. На Escape я уже поставил. Вот сейчас поставил на F1. Вот F2. На отскок все равно не работает, конечно. Но тем не менее. Скоро придут новые кепки и поменяю все. Вот, например, пробел. Просто тишина. Может, кому поможет.